Если вы помните, наверное, и мы знаем 100% информации, что был сценарий все-таки понять большие города. Это было примерно месяц назад, чуть больше, когда основная ставка делалась и сепаратистов, и российские спецслужб на Харьков, непосредственно Донецк, Луганск, Одессу, там, где вот были массовые выступления. Но в таких больших городах даже не получили массовой поддержки. Это было тысячи, полтысячи, ну, две тысячи, вот немножко больше. Вот. Для миллионных городов это очень мало количество. То есть люди не поддержали это движение. Вот поэтому реализация сценария, что поднимется э, областной центр, а затем поднимется вся область, не сработала. Потому что э, провинция была как бы ну, отделена. То есть она не поднималась, не чувствовала необходимости, что необходимо. не удалось поднять сепаратистам именно провинции. Когда не удалось в центре, задействован уже третий этап сценария. Это начать вот как раз поднимать людей и захватывать помещения в маленьких городах, то есть расширить географию и создать массовое, что во всей области, где в этих городах люди протестуют. Соответственно, захватываются помещения, создаются очаги, такие поддержки сепаратистам, и постепенно это все движется к центру, к областному центру то географию расширить, потому что первый просчет мне скажет, что не получилось массово географическое движение сепаратистов, массовых протестов, массовых захватов тем более. Сейчас создать такую видимость. Вот это получается как бы и для жителей области, что как будто все поддерживают, а почему же вы нет? Вот, с другой стороны, для России, что уже география возраста и поводы уже защиты граждан будут, конечно, реальные. И для области, что уже вся область поднялась, вам, соответственно, уже повод мощный подняться, поддержать и объединить уже в центре это все движения. Вот, например, в Донецкую республику, на Донецкую, в самом городе Донецке, и включая Луганскую область, например, Харьковскую республику, это как бы отдельно. Вот, но это как бы планы, но они в данный момент не поддерживаются массово. Но есть именно конкретные факты, и очень опасно то, что захваченные помещения. И то, что неэффективно проводится антирессийская операция, еще дает повод для дестабилизации дальше. То есть еще экстремисты захвачивают и другие помещения, в других городах, вот такого рода, расширяя такую географию. Хотя сейчас уже начался диалог и с и даже жителями этих городов, и мы даже провели исследование, ну процентов 80 практически резко против таких выступлений. Вот поэтому механизм именно то, что будет гармонировать отношения центра и этих городов, и люди будут сами выступать против, выступать резко против этих экстремистов, это даст повод однозначно нейтрализовать их деятельность. Они или вынуждены будут уйти, то есть убежать, или все-таки, тогда если уже не будет поддержки даже маленькую часть населения, они будут изолированы, и, соответственно, антироссийская операция она будет завершена успешно. Все-таки границы еще не, не, не полностью контролируемы. И представители российских спецслужб, ну, это же был общий союз, они прекрасно знают именно места и перехода, они и имеют старые контакты, это их контакты, даже если мы говорим по линии разведки, и организаторов таких групп, и среди сепаратистов, и среди представителей криминальных элементов. Прошлый режим поднял свои связи, вот, потому что там постоянно действовала как бы, еще теневая такая полукриминальная основа. То есть это те люди, которые были в спортивных клубах, которые были в криминальных группированиях, которые именно занимались рейдерством, рэкетом, занимались подавлением людей, контролем, например, там, даже отдельных больших предприятий бизнеса, чтобы люди не поднимались. Это были реально как бы, отряды по закону. Вот они с вами оставались. В данный момент они активизируются вот на эти операции. С позиции за рубежа, прошлый режим, они же убежали в Россию. Но методически это все делать, что профессионально, это представители российских спецслужб, которые как раз вот выходят на лидеров этих группирований. Они, соответственно, их инструктируют, как, как создавать условия по захвату, как, соответственно, вооружиться, вот, как провести операцию, какие выставить требования, какие лозуны, как именно тоже среди их же связей, кто есть вот из этих сепаратистских общественных организаций, которые их поддерживают не то есть не только в здании они там захватили, а вот и тут протестующие. как вести работу с людьми, чтобы их напугать, и они вышли на протесты? Как, соответственно, сориентировать, чтобы они препятствуют правоохранительным органам, как бы показывая, что это угроза. Например, едут бронетранспортеры, самолеты, это против вас. Это вас будут, например, там уничтожать. Ну, это же абсурд. Вот. Но это все действует на таком, знаете, на бытовом уровне. Это намного сильнее действует, чем, например, там приходит официальный представитель или с Киева говорит, да нет, это же неправда. Вот этому не верит. А верит тому, что вот именно будут сейчас у вас репрессии минимум. Или там приезжает правый сектор, уже готов вас стрелять. Вот этому верить. Поэтому важно то, что я говорил, что именно работать нужно с теми местными авторитетами, которые будут уже общаться с теми же людьми на площади. Говорю, давайте мы, давай рассмотрим другой сценарий. То есть ничего реально же нет. Вот и с Киева приезжает для того, чтобы помочь нам. Давайте вместе будем решать задачи. И мы уже берем на себя ответственность местную за свою судьбу. Нам только центр гарантирует безопасность и, соответственно, законодательное решение. Поэтому вот эти люди уже не просто, они как-то ищут кого-то, они уже выходят на тех организаторов, которые есть в регионе. То есть это те, которые уже давно там действовали или в криминальном варианте, или вот в этом сепаратистском политическом варианте уже группы, например, там русские движения, русские казаки, там, например, или там движение за э, республику Донбасс там, и тому потом. То есть есть такие. Они малочисленные, но сейчас они востребованы. И спецслужбы активно с ними работают, потому что как бы совпадают и интересы России в этом регионе. Поэтому они как раз выходят на лидера в первую очередь. Вот, э, кто Имеют уже боевую подготовку, например, с этих участников прошли военную подготовку, или афганцы, они тем более с ними не контакт, потому что как бы, есть соответствующая подготовка, которая востребована при захватах, при обороне этих зданий. И она, знаете, даже вот этот опыт сепаратистов был востребован, когда проводилась антирестическая операция, когда они начали стрелять по спецподразделениям украинских спецслужб хотя они предполагали вести огонь, то есть они думали, значит, переговорный процесс. Почему? А почему они погибли? Это потому что они предусматривались нанесение какого-то там э, ущерба им. То есть предполагают, что они блокируют, начнется, как обычно, переговорный процесс, и, соответственно, уже дальше будет разработан план, как с ними поступать. Вот. Ну, а так они быстро сориентировались, начали прямо огонь по тем представителям, которые шли к ним. Я просто скажу, что немножко вернусь назад, то есть аналогия, в 2004 году, когда точно такие же выступления были, около миллиона было людей на Майдане, точно так же было предложение, тот период премьер-министра Януковича точно так же подавить именно все военными силами. Соответственно, на тот период президент Кучма, конечно, воздержался такого сценария, то есть он резко выступил против и пошли способом переговоров. Соответственно, уже этот режим, который был во главе с президентом, они смотрели, что все-таки задействовать именно в теме не только переговорный процесс, а и силой вариант. Вот он предполагался как бы через введение чрезвычайного, положения в период, когда избиение студентов. Предполагалось, что дальше будет сценарий такой, что ведется, все будет контролируемо и силой. Соответственно, и Майдан отойдет. С под давлением мировой общественности это не состоялось, чрезвычайное положение не было убедено. Вот поэтому начался длительный период противостояния. И, соответственно, на одном из этапов, когда уже ну, выхода-то не было, был задействован даже оперативным режимом вот, механизм э, силового варианта. И помните, на Грушевске начались первые как бы, бои, туда втянулось много людей. Первая жертва, если жертва, соответственно, это уже повод для действия власти с позиции силы. И они начали действовать. Соответственно, вот все мифы. Россия, конечно, поддерживала тот сценарий, чтобы именно силой, как они сказали, в кавычках, навести порядок. Как он будет? То есть или это массовое движение, или это даже применение огня, вот стрельбы. Вот поэтому эти сценарии поддерживают, потому что чтобы этот режим удержался. Соответственно, шансов уже удержаться не было. Вот единственный шанс, как они считали, что это применение силы. Поэтому все мифы, западные спецслужбы, российские спецслужбы задействовали, это четко уже установлено, что именно прошлый режим задействовал специальное подразделение Министерства внутренних дел, в первую очередь, некоторые другие подразделения, которые сейчас следствие устанавливаются, для подавления мирных граждан. И вот эти все операции, которые проводились с снайперами, уже установлены конкретные командиры, и конкретные снайперы. Вот это граждане Украины, это представители спецподразделений украинских э, правоохранительных органов, я так скажу, которые четко вели огонь. Часть людей, там особо такое ледительное подразделение, оно вело и по протестующим, и по представителям правоохранительных органов, чтобы создать очень мощный так сказать, повод для противостояния. Предполагалось еще больше э, применения огня и подавления. Уже готовясь на тот день 20-го, вот более 35 тысяч представителей правоохранительных органов, БТР и даже вертолеты, для того, чтобы однозначно Майдан очистить. Но это было бы даже не 100 с чем-то человек убитых, а это мог тысячи, потому что в той ситуации это была большущая проблема. Я скажу, с учетом того, что ни оппозиция, ни, соответственно, Янукович не нашли консенсуса, вот, я прямо скажу, с позиции вот эта моя форма, статья национальной безопасности Украины, мы задействовали все международные возможности, чтобы воздействовать на Инкочи, чтобы он ушел. И он ушел на протяжении нескольких часов. С Майдана, соответственно, все спецпроизведения покинули. Майдан и ушли. То есть операция не была проведена, и вот именно этот сценарий с тысячами жертвами не состоялся. Вот многие об этом не знают, там на Майдане как-то неужиданно состоялось, потому что ушел вот, и даже другие начали связываться, что это то ну, небесное предзнаменование, но это конкретные действия, которые позволят все-таки нейтрализовать э, самый кровавый сценарий, самые большие жертвы. Вот. И в данный момент, конечно, э, сейчас начинаются как бы немножко, знаете, дезинформационные моменты, потому что Россия и прошлый режим что какие-то действия с позиции Майдана что действовали с позиции американских спецслужб, прямо говоря, то есть такие действия информации дают, хотя ну, информация уже установлена и оперативно, и следствием, что это конкретные представители, которые стреляли в людей. И то, что есть был план, такое мощное подавление, он реально существовал. Уже готовы силы, средства были подтянуты, боевые части, так сказать, ну, спецподразделения, соответственно. В каждом здании административно были очень много вооруженных людей с пулеметами. Это все предполагалось для большой-большой крови, то есть это для большого, большого противостояния. Это, конечно, могла Украина тянута быть и даже в гражданскую войну. Вот примерно такой был сценарий, поэтому в данной ситуации он не удался, и поэтому мы уже имеем Крым, имеем Восток-Юг, о чем мы сегодня беседуем.